На поляне рос высокий кедр. Он ветвями к небу устремлялся. Его ветви впитывали свет, ими ветер весело игрался. Рос он на поляне много лет. Был он крепким, сильным и могучим. Много повидал он бурь и бед. Много раз над ним сгущались тучи. Кедр все так же рос и зеленел, а невзгоды только укрепляли. Он главою пышною шумел, его ветры злые не пугали. А однажды утром рядом с ним распустилась роза ярко-красная, ароматом сладостным своим все наполнив, легкая, прекрасная. В лепестках ее прозрачно-нежных серебрилась каплями роса. И казалось, средь полей безбрежных роза пела, пели небеса. Но подул внезапно ветер крепкий, разразилась сильная гроза. Лепестки сорвав рукою цепкой, роза увядала на глазах. Ветер злобно над цветком глумился, он над ним безжалостно кружил. И уже последний миг остался, когда розу кедр собой прикрыл. Наступило солнечное утро. Кедр стоял здесь так же, как всегда. И в рассветных красках перламутра роза яркая опять цвела. И неважно, солнце ли осветит, или буря налетит ревя, когда рядом есть с тобой на свете тот, кто может защитить тебя. Аминь.